Несеться на Курщині якісь неспокійна ситуація. Російські педпабліки виють і кажуть, важко не просто щось кудись. Хтось просувається на території тимчасово окупованого Криму. У небо взлітають російські аеродроми, яким там не місце. Очевидно, і Камала Харріс фактично вже рекордно збільшує відрив від Дональда Трампа. При цьому поповнює свою команду і так вони виглядають як команда хорошої перспективи і для штатів і для нас. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина узлов. Меня мене звати. Зі мною Борис Ізенгаузен, політехнолог. Борис, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Російські зетпабліки кажуть, що збройні сили України просто наполеонівськими темпами рухаються і зайняли вже пункти Миколаєво. Дар'їно, Дар'їно, Свердликове в Сужанському районі Курської області. Збиваються літаки а між тим ведуться бої, і ситуація неспокійна відбувається в суджі. І навколо Росіяни кажуть, десь немає укриттів, десь немає евакуації. Смірнов, в них є такі, значить тимчасово конуючи обов'язки губернатора регіону. каже спокійно, все Буде, але не зараз. Воді обстрілюють, обстрілюють і обстрілюють швидкі і обстрілюють шляхи евакуації. Просто нема звалу, каже він, і ситуація неспокійна. Водночас бої не припиняються. Там що ми маємо розуміти станом на зараз, чому російська влада, російські силовики знову виявилися не готові. Вони що думали, що їх якось пронесе? І наскільки ось такий прорив на Курщину свідчить і про політично психологічне приниження російської влади та й росіян, які там живуть і підтримують Путіна? Е, да, но, кстати, інформація поступає протиречивая початку е, там пабліки писали. Да вообще, це значить все спокойно, зараз все быстренько порішаємо. Потом... я так понимаю, пошло серьезное расхождение между Министерством обороны и местными властями в оценке ситуации. То есть одни говорили, все зачищено, я имею в виду Министерство обороны, всех разогнали, все зачистили. А местный губернатор, который должен как-то реагировать на то, что дроны летают, ракеты летают, техника едет, тикток войска разбежались по лесам, уже пленные есть первые, срочники. То есть получается так, что вместо доблестных э, кадыровцев, с, с, которые куда-то исчезли... Кстати, там местный же военкор, довольно, ну, не местный, а известный в России военкор, не буду сейчас его рекламировать, но он был известный и охватный, у него там под 800 тысяч, по-моему, в Телеграме. Он написал, что тикток войска сбежали, э, плясали, значит, э, с оружием, когда никого не было, как только... Появились э, войска, ну, для них вражеские, куда-то по лесам раз, разбежались, что происходит, непонятно. Э, сейчас, э, вчера еще, по методичке, начали распространять информацию, что, мол, на самом деле это, это вообще разовая акция, там полтора десятка пьяных, полупьяных э, э, военнослужащих, и все сейчас э, порешаем. Нет, уже есть кадры. Армейская авиация летит, вы наверняка видели эти кадры. Фура горит. А, то есть, а в чатах там, это же отдельный бальзам прочитать, ну, для мониторинга нам и для удовольствия, для души, так сказать. То есть там пишут, я так понимаю, наши дают советы, говорят, что, а может и не наши, говорят, что, да вы не беспокойтесь, сейчас российская, значит, арта, отработает по суджи, отработает там по населенным пунктам. Да, там все сотруд с лица земли, но зато в 20-километровой зоне будет вот эта санитарная зона. Поэтому не спешите возвращаться, сейчас вас разбомбят, но это в благих целях будет. То есть сейчас информация поступает противоречиво, и россияне очень обеспокоились, что там недалеко находится Курська АЕС в Курчатові та татаро і там лунали теж сигнали повітряної тривоги всю ніч. А це ж якраз може стати наприклад, ось таким прекрасним ходом обміну. Ви російські окупанти, які з 2 березня 22 року тримають запорізьку атомну електростанцію в заручниках, ідіть геть. А ми не будемо чіпати. Ну якщо вже зачепимо, віддамо віддамо вам Курську АЕС Курчатові. Чому ні? Знаете, в чем уникальность этой ситуации? В том, что раньше мы знали, ну, как минимум, кто заходит. То есть, помните, РДК не скрывали, даже наоборот, специально растягивали свои флаги, по шевронам было видно РДК, или «Легион. Свободная Россия», или там «Сибирский батальон». Ну, то есть, раньше мы знали, кто это, а сейчас они на перебой визжат, что регулярная армия зашла, украинская, и Техника тяжелая идет, что делать и так далее. То есть вот в чем отличие именно этой ситуации. Это они бежат, я подчеркнул. Наша сторона не комментирует ситуацию пока что. Я думаю, что... Но на самом деле это очень серьезный удар и психологический. То есть представьте себе, что россияне сейчас думают, что регулярная армия зашла... И э, после этого тикток войска рванули через просеку куда-то срочники попали в плен разнесли уже там часть, которая была техники и продолжают куда-то двигаться. То есть вот они не знают куда. Там, сколько, 80 километров до Курчатова. Вот буквально рукой подать 80 километров, это не так много. Поэтому что делать? Как делать резервы? Да, всех там успокаивают, но если зайти в комментарии местного чата, там вообще никто не успокоился. Не там просто собирают манатки, бросают в машину и, и простите, сваливают кто куда разбегаются. Вот как, как оно выглядит. Кажуть, що суджа проста пустіла. Про це пишуть також пабліків. Російські воєнкори повідомляють про те, що з намагаються збройні сили України в Курській області розширити плацдарм для другої частини своєї операції. Обидві сторони тягнуть резерви, йде взаємний обстріл, і не тільки і тут Борисе. Путін, який півтори, півтори доби фактично мовчить, як завжди. Да? І його ці алкоголіки теж мовчать, нічого мовчить сіманян, а медведів тристакана. Мовчить. Путін мовчав, мовчав, і стає відомо, що він о 12 за нашим часом, о 13 за їхнім, збирає Раду Безпеки Російської Федерації. А що, а що ж він зробить, може, війну розпочне, Так, це цікаво, що він зробить. тим більше на фоні інформації, що там прихлопнулися на параді в день воєнно морського флота. России в Санкт-Петербурге, то есть, что он, ну пусть собирает, да, соберет, сейчас скажет, я получил срочно принять меры, все будет там и так далее. И на фоне этого, вот он обязательно должен добавить, цели так называемой спецоперации будут достигнуты. То есть Путин, который собирается в без, кстати, а как он там без шейгу его соберет, ну, тот, наверное, будет по онлайн-связи. А может срочно вылетел, может срочно вылетел. А, срочно вылетит, Нет, да. Но ну, я ну, так думаю. Сейчас на тяге сейчас долетит там нормально, быстренько. А, вот на, Путин, который собирается в БЕС, говорит о том, что цели будут достигнуты, но собирается в БЕС по поводу того, что у, украинская армия на третьем году войны зашла и там этих перепуганных, ФСБшников с пограничниками, ну, они же там за границу отвечают. Это, это прекрасно. Это вот визуализация того, насколько он контролирует ситуацию просто. Да, ты в гигантской своей армии зашел, захватил часть территории, захватил атомную электростанцию, но в эту игру можно вдвоем играть. А тут ведь, знаете, российская авиация, она аж не всегда разбирает там сейчас по Курчатову полетит что-то. Давай и тогда здравствуй, не только Курская, до свидания, точнее, область, но придется тогда отселяться вообще туда вглубь России. Ну вони що вони хай не переживають курс, це Україна, як пишуть і жартують під багатьма трансляціями ефірами глядачі, Шебекіна, не переживай, ми тебе звільнимо. А не переживають, вже навіть нічому не дивуються. Ще й російські окупанти самі Бориси, яких кинули захищати кордон. Але там як кинули, так і звільнили. Бо як повідомляє Олександр Мусієнко, керівник центру досліджень, нам, значить, добре наш друг і частин, який ми також і спільні ефіри з вами проводимо. Що справді Ді якраз були були певні резерви в Курській області. а Потім росіяни їх забрали, бо думали, що власне все спокійно, і от саме цим моментом і скористалися добрі сили спеціальних операцій, не тільки Божої волі. Але люди кинули срочників, значить, бо видно, то резервів той немає треба, або Сторецька Покровська забирати, ну або ось кидати молодняк, так сказати, не підготовлений. А вони кажуть, що їм такого життя не солодкого не обіцяли. І вони не знали, що вони опиняться в такій черговій м'ясо. Давайте послушаем, что говорят эти срочники, чи все в них пошло за планом, или нет. И вернемся. Срочно. Что вы делали на границе тут? Нас всех отправят. отправляют. границу. Как это? Ну, типа не допустить прорыва. На самом деле не так. не знаю. Что-то пошло не так. Да, изначально все пошло не так. Мы просили, чтобы нас увезли когда по работали. Начальство говорило, ждите, ждите. Никто так и не приехал, связи не было потом. И а сейчас брачки. Получается так. Как ты относишься к начальству своему? Не. Негативно. Как относишься к войне в Украине? Ну, я вообще в общем к войне негативно отношусь. А к Путину не положительно. Точно. Путину? Не знаю. То пов'язано, що дійсно? Ня ні, точно не пов'язано. То повар. Я очі касів адарні так. <реш> а чи показує це все, і згадане нам відсутність агмат сіла, які втекли, і не тільки що насправді проблеми є, і такими темпами можна та й до Москви майже дійти. Ну приходжений не дійшов, але але хтось та й може. Ну, есть большая разница. То есть, как э, Пригожина же считали своим, помните, там пирожочки несли. Э, хотя, несмотря на то, что он э, просто по пути сбивал с самолеты, вертолеты, там его вагнеровцы, в общем, его считали своим. То есть там, условно говоря, приказ стереть лица земли Воронеж вместе с Пригожином не, не поступал. Еще думали, что он образумится, У меня есть информация, что... В заложники взяли его э, семью, там, знакомых и так далее, не только его. Ну, в общем, э, плохо он подготовился, но с чем это закончилось, мы с вами знаем. Mm -hmm. э, проблемы есть, вот что касается... Почему проблемы? Потому что Россия вынуждена сейчас практически каждый месяц поднимать стоимость вот этого пушечного... Там уже цифры заоблачные для глубинки. Но в глубинке, конечно, они поменьше, но уже каждый постоянно поднимает, поднимает. Это говорит о том, что все меньше и меньше желающих даже за большие деньги идти и бесславно, в общем-то, в землю украинскую лечь. Поэтому есть проблемы. Но, к сожалению, Россия огромная страна. К сожалению, а нужно еще хуже сделать, создать им условия для жизни? тогда у них выхода в принципе не остается. То есть если вы у них заберете работу и э, заберете дополнительный заработок, то тогда у них выхода не будет, если он захочет там кормить. Зачем? Патриарх же ему сказал, рожая 500 миллиардов детей. Вот если ему нужно будет прокормить этих всех детей, он его, знаете, как э, в... Воронка продаж, да, его вот в узкое горлышко загоняют, не дают ему э, ни вправо, ни влево дернуться. Ну или понятнее, может быть, как, как волков загоняли еще в бесчеловечных охотах, там, по флажкам, и так далее. То есть, вот такая ситуация. То есть, если одной рукой подкручивать уровень жизни в сторону минус, то тогда выхода у биомассы будет меньше. У них выход либо сбежать, из России, но куда я там из своей Сызрани? У меня тут дед похоронен там еще что-то, вот это вот значит раздолбанная улица, куда же я отсюда? У меня да. тут все мои алкаши, друзья, да, поэтому вот так вот. Всі каже, друзі, да, у них там вся така країна насправді. Може, вони й дружні? Да, просто ми цього не помічаємо. Дружні за чаркою Неспокійно було на території тимчасово окупованого Криму, тому що Путіну там не місце, і російським окупантам щось там сильно бахкало в районі аеродрома Октябрьської і палало, і бахкало, і не тільки. І ми знаємо, що спалахували можливо там і боєкомплекти. Що відомо нам про те, що відбувалося на території ось цього аеродрому, бо дим так. нахилый Вот, вот тут нам, конечно же, больше известно. Угу. Значит, э, вот этот вот аэродром Октябрьская, он э, когда-то был одним из крупнейших аэродромов в советское время, э, э, ну, военно-морских сил, авиации военно-морских сил, э, потом, конечно же, там как в году 88-м или 9-м, все э, пришло в упадок. Там здание разобрали на этом аэродроме. Часть плит тоже утащили. То есть он не работает, этот аэродром. Но э, на э, юг от, от этого аэродрома, так как он был одним из самых крупных, на, на, на юг от него есть дорожка, которая ведет к складам, которые в свое время, в советское время предназначались для хранения ракет для вот этой авиации. Там тоже разобраны все здания, все кирпич растащен, но два огромных бункера, бетон с насыпью земли остались. Вот россияне их в свое время, почистили, подшаманили там и стали использовать для склада боеприпасов. Очень удобно. Почему? Два километра э, на восток, ну, даже меньше чуть-чуть, железная дорога, пролетная станция. И эта железная дорога, та самая, которая от Симферополя значит, в Джанкой, туда дальше на Чангар, то есть прекраснейшее место для хранения различного рода снарядов но не учли климат скорее всего не учли или покурили как всегда не там и э, началась на одном из складов точно на одном детонация подзем, под, подземная причем все э, часть э, бетонного перекрытия сорвала и оно все красиво полетело э, не знаю есть уже кадры нет но я их по крайней мере видел Uh -huh. кадры, когда вечером оно, да, даже ночью взрывалось, там вот разные, в разных местах лежат и очаги пожаров заметны. То есть взрывы остановили железную дорогу там, перекрыли автомобильную дорогу, потому что uh -huh. она рядом проходит с железной дорогой. Естественно, ничего никому не рассказывают, что все же по плану идет. Ну, оно же так и должно быть, когда ты прям... А, там же примечательный самый момент в чем? Mm. Вот этот склад же нужно его обслуживать, ну, постоянно там забирать, складывать туда и так далее, грузить на станции. Российские военнослужащие, которые его обслуживают, они живут э, в поселок Звездный, на, на севере есть заброшено, но сейчас реанимировано, животноводческое предприятие. И вот они живут там в этих на скотобазе, да живут в общем-то теперь оно и имеет название то, которое должно иметь. Вот они там проживают, эти российские военнослужащие, но сидят сейчас, я так понимаю, потому что до сих пор детонировало ночью точно, под утро точно. Там, значит, в чем еще интересный момент? Детонировало так, что в шести километрах прилетело в один из домов. А я напомню, железная дорога в двух километрах от этого склада находится. То есть там все сидят сейчас тихо, но все там, если это подземная детонация подземного склада, там уже собирать будет нечего. Я думаю, видели наземную детонацию, результаты на аэродроме Морозовск, там, где разнесли тоже склад с БК. Там в принципе не, не нечего уже собирать, а тут подземно представьте. Поэтому там все тоже идет по плану. Демилитаризация, но есть нюансик. Нюансик еще какой-то непоганый. Що ж рухаємося до Сполучених Штатів Америки? Харіс збільшила до рекордного від Трампа у президентському рейтингу. І принаймні про це говорять результати дослідження між міжнародної компанії Монікансалта. Вони показали, що Харіс на 4% відсоткові пункти випереджає вже представника республіканської партії Дональда Трампа 48 проти 44%. Плюс напередодні ми дізналися, що віцепрезидентом правою рукою Харіс до електоральних перегонів став губернатор штату Міннесота Тім Валс. Що відомо нам про нього? Він на завжди дуже добре про Україну говорив. І підтримка є між Міннесотою і Чернігівщиною. Є а, розуміння того, що як казав Вальц, що стоять стоїмо, стоять вони разом з нашою громадою в той час, коли Україна захищає свою свободу і демократію від тиранії. Ось цей тандем. Наскільки він зараз ладен збільшувати цей відсотковий відрив від Трампа і Дівенса? Ну, во-первых, всем, кто болеет за Украину, кто помогает Украине, да и просто за доброе слово, всегда мы говорим большое спасибо за любую поддержку, любую форму поддержки. Я просто хочу напомнить, что не всегда хорошие добрые слова означают продолжение в плане дела, да? то есть можно мы поддерживаем, мы поддержим, очень сильно поддерживаем, мы не должны дать Украине проиграть. Э, ну уже не говоря там выиграть, да, но бить по территории России не нужно э, нашей полистикой, э, не нужно. Вот вы хоть и вы и видите там условно говоря в бинокле те аэродромы, которые кабами загружают самолеты российские, но бить по ним нельзя, потому что ну, мы вас очень поддерживаем, очень. Поэтому вот понимаете про что? Я? А, я понимаю, что касается. Вот в этом плане, знаете, в чем у нас коренное отличие с Израилем? Что Израиль может, потому что оружие его. И Израиль может не спрашивать никого, а взять и уничтожить террористов. Причем э, в чужой стране. Да, вот как они сейчас верхушку Хизбаллы, да. верхушку Хамас. Хамаса всюду, да. Прицельно отпрацовывают и ничего, в принципе. Но будет очень Нет, возмущаются. Так же, как нам говорят, не нужно бить по НПЗ. Мы бьем, а они говорят, ну, не нужно все-таки, не нужно. Что касается Камалы Харрис, ее отрыва, сейчас это еще может измениться. Вот все, во-первых, ну, сильно может повлиять сейчас ситуация на Ближнем Востоке. Вот-вот Иран там какой-то свой удар возмездия с Хизбаллой вместе с йеменскими хуситами. Там снова ну, так целая группировка прокси собралась. Вот нанесут Развернется война полномасштабно, это сильно повлияет на отношения, в том числе и к политике демократов, например. То есть осложнит выборы для демократов. В, в открытой фазе, э, ну, она и так там открытая фаза, но в такой прям очень жаркой фазе войны на Ближнем Востоке заходить в выборы, это существенно повлияет. И поверьте, там уже не ограничится вмешательством только Соединенных Штатов или союзников, или еще там будет заваруха, как говорится, очень серьезная. Но, наверное, наверное пришло время, я, я сейчас не агитирую, но разобраться с теми, кто спонсирует этих прокси. Ну ведь Хамас напал на Израиль не потому, что сами захотели, да, а потому что их долгое время финансировали, к этому готовили и так далее. Я вот недавно читал вообще дичай, дичайшую статью про роль МАГАТЭ в подготовке иранской ядерной программы. Финансировали, в Россию на практику в Росатом отправляли. Даже когда уже инспектором был закрыт доступ к иранским объектам. Ну, то есть, вот как это как оценить? эту вялую демократию не просто она не просто ничего не делает она еще и помогает автократам и э, деспотам тиранам поэтому вот возвращаясь к нам э, ну давайте наблюдать за тем что происходит давайте уже сейчас э, засылать туда лоббистов наших да побольше да. и мы должны понимать что вот где-то за месяц до выборов до 5 ноября но мы у нас будет возможность выбивать, пусть это цинично прозвучит больше, потому что одни будут уходить, другие приходить, все будут обещать, все будут стараться это нужно не упустить. Так, ми свого і не упустимо, я впевнена в цьому, бо ми і так, ну, чесно кажучи, за все вдячні, але це все теж доводилося вибивати різними дипломатичними шляхами і м'якої, і жорсткої сили одночасно. Борисе, безмежно вдячна, що ми побачилися. Спасибі за ваші фахові коментарі. До наступних якомога ж скорших зустрічей. Спасибі за всю вашу роботу, за всі ваші поради і аналітику. На все добре. Борис Тізінгаузен, політтехнології. Ірина Узнова. звати мене Підписуйтеся, будь ласка, друзі, на Ютуб Бориса Тізінгауз.